Если вы считаете, что в России нет образцовых строек, то вы просто не видели организацию строек в других странах. Все есть. Вот стул для рабочих, вот чертежи. Все в таком прекрасном состоянии. Так, также, конечно, здесь есть вентиляция, чтобы всегда был свежий воздух. Пойдем кухню нашу покажу. Сразу с проросшими бобами для полезного и правильного питания строителей.